19 Agustus 2018, Magomed Kurbanov vs Charles Manucci. Memasuki ronde pertama, Kurbanov langsung mengambil inisiatif. Ia maju dengan jab kiri yang aktif, menjaga jarak dan tempo. Manucci lebih banyak bertahan, mencoba membaca ritme lawan. Ronde awal jelas milik Kurbanov. Одиночными ударами пристрел. Здорово уходит от атаки. По стилю. Нужно вкатиться в бой по-настоящему. Кидовые удары. И уже встречать его с... Как мем. Магомед. И вот джебом встречается. Вот это неудобно. Да, как-то еще, но при этом обороны неплохо смотрит. Вот, сработал тут же Чарльз. И вот уже Боксерская. Магомеда Курбанова Чарльз. Просматривается. Прямо скажем, иди. Боксера РМК справа от Курбанова. Очень относительно его правой руки. Манючи. Но улыбки, по-моему, нету. Memasuki ronde kedua, tekanan Kurbanov meningkat. Kombinasi 1-2 mulai masuk ke arah kepala Manucci. Manucci sesekali membalas dengan strength kanan, tapi belum cukup konsisten. Kontrol ring tetap di tangan Kurbanov. Пытается первым номером действовать. Особенно на последнем ударе справа. Попадает несколько раз. И умудряется мисс. Давайте признаемся, Чарльз Манучи это вовсе не гостей с африканского континента. Не забываю, что за 26 боев все. Уже на первой минуте после ударов по воздуху. Пока что Курбанов не может никак приноровиться. В общем, видно, что серьезно. Но при этом сам Курбанов зацепил правым боковым. Второй шесть. Ударом Чарльза Манучи. Словно как-то сверху. Немного пропускает. Чарльз. Memasuki ronde ketiga, Manucci mencoba lebih agresif, mendekat dan bertukaran pukulan. Namun Kurbanov tetap tenang, memotong sudut ring dan mendaratkan pukulan bersih ke badan dan kepala. Keunggulan poin Kurbanov makin terlihat. Защищается. Манючи, но вот в ответ. Совершенно Манючи, опять же повторюсь, не сжимает кулак. Вот сейчас первый. Практически исключая возможность. Выцеливает. Курбанов сейчас просто обескуражен. Совершенно он не готов за всю его богатую карьеру и в любителях. И Такое ощущение, что как будто ехал. Смотрите, какая ужив. страха как будто нет в этом человеке. Это не просто Ни сил, ни выносливости. съел. Даже после боя вот так вот. Давай уже. Раунду. Ясно, зимбабвийские танцы. Все. РМК. Наблюдали. Итак, очередной. Чарльз Манючи. Memasuki ronde keempat, Kurbanov mulai mendominasi penuh. Jab keras membuka jalan untuk hook kiri. Manucci bertahan sambil sesekali melancarkan counter, tapi sering kalah cepat. Ronde kembali jatuh ke Kurbanov. К четвертому раунду, видимо, все-таки приноровился Магомед. Попадание. Этого очень не хватало Курбанову. Манючи уже худо-бедно руки припадет. Манючи. Опять какие-то хороший момент. Вот сейчас поединок. Если раньше все его это поведение было видно, замахивает. Говорили об этом, что он потратил Абдукахор. Причем вот этот вот четвертый раунд Memasuki ronde kelima, tempo sedikit menurun, namun Kurbanov tetap lebih aktif. Ia bermain aman, memilih pukulan bersih tanpa memaksakan KO. Manucci berusaha bertahan sampai ronde akhir. Говорю Симпсона в одной Всей этой корявости
Что стоял и принимал удары. Соперник уставал. И 11 нокаутов в 14 почему живучий. Сегодня Визави. Тема российского бокса. Что вытворяет зимбабвиец? Это просто голова, ему очень важно просто победить. А вот это было же себя. Чарльз Манючи, и как Уже при этом еще эффекта на Манючи это не производит. набирается сил. Но остается в эту игру с провокацией. И в этом компоненте у Манючи я не сомневаюсь. Вторая половина боя. Memasuki ronde ke-6, Manyuchi menunjukkan ketahanan luar biasa. Meski sering ditekan, ia tetap berdiri kokoh. Kurbanov terus mengumpulkan poin dengan kombinasi rapi dan work solid. Визитной карточкой, что ли? Но при этом пропускает. Его головой пока. Хорошо в корпус попадает Магомед. Истана. Еще раз попадает Магомед. Рад был, но пока у него не получается. Практически полное отсутствие работы по корпусу. Правый. Ну и Эффект все-таки туловище. Вот здесь... Курбанов уже вынужден. Да, тем более, как мы знаем, печень внутри... Навыки показывает Магомед Курбанов. Очередной раунд позади. Курбанова при всей их видимой жесткости. Удар, который выглядит визуально. Memasuki ronde ke-7, dominasi Kurbanov berlanjut. Ia lebih sering mendaratkan pukulan bersih, sementara Manyuchi mulai terlihat kelelahan. Tidak ada knockdown, tapi perbedaan kualitas makin jelas. Держится. Магомед. Он только в коконе встал. Попытка пробить печень. Еще раз. Магомед. И к 7-му раунду, я думаю, через удар в голову вряд ли может. И вновь. 30 секунд. И конец. Голову и инстинктивно, разумеется, становится до конца этого интересно. Боксер из Зимбабве. Memasuki ronde ke-8, Kurbanov mengatur tempo, tidak terburu-buru, fokus menjaga jarak dan akurasi. Manyuchi mencoba meningkatkan agresivitas, namun serangannya mudah dipatahkan. Насколько попытался левым боковым. Попадает. Стремится воспользоваться Фуджи Чарльза. Тут же проходит 2 секунды. Но сила уже, в свою очередь, левым джебом попадает. Но вот про Чарльза я не готов. Нижним. Атаковать. Продолжает. В блоке находится Чарльз Манючи, но выводы, конечно, нет. Memasuki ronde ke-9, Kurbanov kembali menekan, memojokkan Manyuchi di beberapa momen. Manyuchi tetap bertahan hingga akhir ronde, menunjukkan mental baja meski tertinggal angka. Выступать и вот выживать грубейших и жесточайших ошибок. Раунд 2 минуты до конца. Если изредка продолжает. Спустя несколько секунд мы понимаем, что нет. Здесь имеет смысл попадание Магомеда Курбанова. не представляется пока что возможным. Или это человек с какой-то другой планеты. 9 раундов работает первым номером. Здорово сейчас. Ну, вроде бы попал. Возможно. Memasuki ronde ke-10, ronde terakhir berjalan aman bagi Kurbanov. Ia menjaga keunggulan dengan jab dan pergerakan ringan. Manyuchi mencoba finish kuat, tapi waktu tidak cukup untuk membalikan keadaan. Закружил Магомед Курбанов. Чарльз по Магомеду. Чарльз Манючи. На это только
показывал. Они требуются после пропущенных ударов. И уже еще как отвечают, смотрите. К ним огромное количество вопросов, но они проходят. Ну вот, как Александр сказал, вопрос. Ничего себе. Здорово ушел от... Вот воздуху досталось и от зимбабвийца. Над чем подумать по его завершении. Но самое... Вот нужно. Понятно, что жестко Манючи не... Завелся. Завершен. Skor juri menunjukkan kemenangan jelas bagi petinju tuan rumah. Kurbanov mempertahankan rekor tak terkalahkan, sementara Manyuchi menunjukkan daya tahan luar biasa hingga ronde terakhir. Setelah 10 ronde penuh, juri memberikan keputusan mutlak unanimous decision untuk Magomed Kurbanov. Skor juri menunjukkan kemenangan jelas bagi petinju tuan rumah. Kurbanov mempertahankan rekor tak terkalahkan, sementara Manyuchi menunjukkan daya tahan luar biasa hingga ronde terakhir. Tulis pendapat kalian di kolom komentar tentang pertarungan ini dan jangan lupa like, subscribe, dan nyalakan loncengnya agar teman-teman tidak ketinggalan ulasan tinju lainnya.